Как пополнить PR кошелек? Для того, чтобы пополнить PR кошелек, необходимо зайти в этот кошелек. PR. Дальше слева найти вкладку «Пополнить». Нажимаем, выбираем сумму пополнения. Можете в рублях, можете в долларах. Допустим, в рублях выполняем. Ставим 5000. Пополнить. Дальше нам предоставляется платежная система, способ пополнения. Через Киви, через Визу, Яндекс. Также можно пополнить через Сбербанк. Например, через Сбербанк. Подтверждаем. И вот здесь указано, какие следующие шаги нам необходимо сделать. Первое – это авторизоваться в онлайн Сбербанке. Второе – выбрать подраздел «Электронные деньги». Третье – выбираем платежную систему «Единый кошелек». Четвертое – в поле номер кошелька телефона пишите номер и нажмите кнопку «Продолжить». В поле сумма платежа видите 5307 рублей 30 копеек. Нажмите кнопку «Продолжить». Подтвердите операцию через СМС. Также можете пополнять в долларах. 50 долларов, пополнить. Также выбирайте платежную систему. Например, через Визу, через рублевую. Тут вылетает такое предупреждение. Внимание, в целях защиты от мошенничества сразу после оплаты, в случае если операция на данной карте совершается впервые, вы потребно загрузить на сайт специальную форму копии документа плательщика в виде фото, паспорт, банковской карты в руке. В случае вашего отказа от прохождения идентификации личности уже после совершения операции по вашей карте, деньги будут автоматически возвращены в течение 3 дней за вычетом комиссии банка по успешной операции в размере 2,70%. Далее нажимаете «Подтвердить». Вот здесь выбиваете реквизиты с карточки и нажимаете «Оплатить».